Всем привет! Купили две такие колы. Одна называется просто кола, другая кола красная цена. Два самых дешевых лимонада. Один из Перекрестка, другой из Пятерочки. По идее, Перекресток и Пятерочка один и тот же магазин. Сейчас просто сравним, есть ли какая-то разница между двумя напитками. Но пока видна разница только в этикетках. То есть бутылки одинаковые. Ну, сами посмотрите. Видите разницу в бутылках? Я не особо вижу разницу в бутылках. Бутылки похожи, что очень одинаковые. Так что есть вероятность, то, что есть разница только в этикетках. Так, смотрим, кто здесь производитель. Тут может быть три производителя. Либо Московской области, либо Ярославская, либо Ленинградская область. А здесь смотрим тоже Московская область, Ленинградская область. Здесь только две области, Московская и Ленинградская. Так, если Гатчинский район, деревня, ну это Ленинградская, Большие Колпаны, улица Промзона. А здесь Россия, Ленинградская область, Гатчинский район, деревня, Большие Колпаны, улица Промзона. Ну, в общем, короче, разница пока между ними только есть, то, что вот этот могут делать в Ярославской области. Так, ладно, открываем, сравниваем два напитка. Открываются с щелчком. Этот открывается тоже щелчком, но здесь был такой пшш. Может быть, просто есть разница, что вот этот очень сильно охлажден, а тот другой нет. Так, ладно, наливаем холодный. Холодную колу в один стакан. И более теплую наливаем в другой стакан. Так, это у нас красная цена, это просто. Сначала пробуем красную цену из Пятерочки. И пробуем просто. Ну. Блин, ну я скажу, что по вкусу, мне кажется, они одинаковые. Я не знаю, конечно, может быть, есть какая-то разница, но бутылки одинаковые, и вкус вроде одинаковый. Скажу, что вердикт, что это один и тот же напиток, только разные наклейки. Все. Вот. Так что один выглядит так, другой выглядит так. Оба красные. Красные, прекрасные. Бескалорийные. Напитки. По баллам не очень. Не буду ставить, но, короче, просто скажу, что они одинаковые. Спасибо тебе за просмотр, подпишись обязательно на канал, поставь палец вверх. Пока-пока.